Валерий Григорьевич неоднократно поднимал вопрос мусора возле мусорных баков. Этот мусор, он сводит с ума, значит, я понимаю, там есть несколько источников этого мусора. Это и, как я говорю, это лица, которые вообще-то не здесь должны находиться, это собаки, есть проблемы с ветром. Что скажете, во-первых, по первому вопросу? Как нам сделать так, чтобы мусор не разлетался? Потому что у нас по нашему микрорайону, вы знаете, эти пакеты летают на, на, на расстоянии даже метров 500, я видел, пакеты с, мусорного, с мусорным баком. По первому вопросу. По поводу мусорных баков, по поводу неразлетающегося мусора. Мы э, проводим небольшую акцию совместно с Атоминвестбудом. Э, и я думаю, что на днях будет презентация нового контейнера, который будет уже с крышкой, чтобы мусор не, не разлетался по... Всему, всему территории. Я всегда брезговал браться за эту крышку. Никто не будет дотраиваться до этой крышки. Хорошо. Никто не будет дотраиваться до этой крышки. По поводу тех э, людей, которые роются в этих контейнерах, ну мы ничего не можем. Предприятие ничем не может ничего не может сделать для того, чтобы оградить этих людей, чтобы, чтобы доступ этих людей был к контейнерам. Единственный вариант это делать закрытые контейнерные площадки, к которым будет доступ только тех людей, которые э, будут оплачивать за, за услугу. У нас люди таковы, что даже в подъезд они оставляют дверь открытую, хотя есть замок. С Я сожалению. понимаю, пока не знаю, как с этим, что здесь делать. По поводу мусора э, на контейнерных площадках, э, в работу в обязанности КП «Чистое место» входит в вывоз мусора, это вывоз из контейнеров твердых бытовых отходов, из контейнеров. То, что разбра... выбрасывают люди на временные свалки, это не входит в обязанности чистого места. Значит, Сергей я скажу следующее. Жизненный опыт, и здесь всех присутствующих, говорит о том, что имеют место, как сказать вежливо, негативное отношение людей к окружающей среде. То есть приходится наблюдать, вот фильмы даже старые, 30-х годов, а там люди вот курят сигарету, я наблюдаю, он бросает просто не мусор, но там, где бросил. Так же у нас сейчас, люди сидят на балконах, выбрасывают под балкон эти окурки, выбрасывают эти спички. Люди не удосуживаются даже выбросить в контейнер мусорный пакет, они его складируют рядом. Некоторые выбрасывают в посадках, некоторые под посадком. Вокруг дорог, возле кладбища что-то творится, это просто ужасно. То есть много вещей связано с культурой, собственно говоря, самих людей. Да, это либо есть, либо нет, это понятно. То есть если человек харькает, если человек плюет, ну это как, как его, это его так воспитали, собственно говоря. Вот. Тем не менее, Сергей Николаевич, я хотел бы все-таки, чтобы вы какие-то технические решения придумали по поводу того, чтобы мусор не разлетался с мусорных ящиков. И с Олегом Федоровичем решили в конце концов эту вечную проблему, кто будет убирать рядом с контейнерами. Надо будет вам нормативный документ, давайте сделаем нормативный документ. Значит, я хочу сказать, что наши уборщики они убирают вокруг контейнеров и все, что находится на контейнерной площадке. Насколько я понимаю, я сказал, что это мусор, который смет листвы. И туда добавляется, и туда добавляется. То люди, когда жилья, видят которые видят свалки, которые упавали Федор осенью, или люди, которые сами соскладировали, они туда считают нужным уже, вы просите, Жаль, мусор это бытовой. Да. Это шепер шепер шепер. есть такое. Жаль. А то, что находится на контейнерных площадках, и при разбрасывании мусора при погрузке, работники КП чистомиста, место», они все убирают. И есть этому подтверждение, мы можем э, это массу, среду массовой информации показать о том, что это услуга выполняется. Но вы мне показали только что да, фотографию, где чистый, возле мусорных баков все чисто, и баки вывезены, рядом с мусорным баком лежит, выбросил кто-то мусор. То есть есть такой, значит, Сергей Николаевич, давайте таким образом, есть нерадивые жители, есть собаки, есть, как я говорю, называю, деклассированные элементы. Сергей давайте все-таки техническое решение первое. Баки попытаемся сделать закрытыми, с крышками. И оградим хотя бы сеткой, пока ее не снимут. Пока ее не снимут. Сеткой рабится места погрузки этих установки емкостей, потому что ветер тогда не сможет их, по крайней мере, разносить. Потом же Олега Федоровича дворники вынуждены будут работать и там. чем быстрее делай пилотный проект на, любой, на любом месте, надо бюджетные деньги просить и так далее. И еще просьба. Проекты от вас нету ни одного проекта. Ни одного предложения, вам техники не надо, ничего не надо. Нет вас есть предложения, мы... Я захожу мы... к руководителю департамента. Он говорит, что ты хочешь? Я говорю, дайте мне экскаватор. Все, сделали экскаватор. Тут вот мы его Хавренко дадим эскаватор. Сегодня-завтра мы предоставим список, что мы хотели бы приобрести для того, чтобы наш город был много, много чище. Еще хотелось бы обратиться к жителям города. Мы проводили эксперимент на трех контейнерных площадках. Это в новом районе, в старом районе и в центральном, ну, в, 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 в среднем районе. Так вот, э, цель эксперимента была э, узнать, э, на сколько же мусора выносят люди, производят люди, которые проживают на этих местах. Суть эксперимента заключалась в том, что был отмониторин количество людей, которые оплачивают эту услугу и оставлено по новой норме на 1,6 накопления столько контейнеров, сколько положено для этих людей, для того, чтобы услуга, которую оплачивают люди, была выполнена. Итог эксперимента показал, что на всех до единого контейнерных площадках мусор выносится в два, а то и больше раза, чем заложены эти контейнера. На данный момент предприятие получает от э, населения оплату в, в размере 35%. Это теплосеть 81, ЖЭО 82, КП «Чисто получает 35%. Встает вопрос о том, что делать. Или вывозить, делать оплачиваемую услугу на 35% по городу, или делать все-таки 100% услуги, но при этом... Через три месяца у предприятия не будет денег. Я, мне придется обращаться к мирской ради, так как она является засновником всего предприемства, и просить эти деньги. А я, насколько я понимаю, что эти деньги, эта дотация, лучше бы пошла на ремонт дорог. У меня такое создается впечатление. Насколько мне известно в Польше, к контейнерным площадкам доступ имеет только те лица, которые оплачивают эту услугу. А те лица, которые попытаются мусор выбросить рядом, штрафы такие, что больше никогда в жизни они такой мусор выбрасывать не будут. Скорее всего, мы такое же тоже в этом в нашем городе попытаемся внедрить. Единственное, там есть проблема, каким образом обеспечить, скажем, доступ к этим площадкам лицам, которые проплатили. То есть в Польше, если я правильно понял, там типа как э, домофон сделано примерно. То есть карточка, ну, да. Карлышко, да. Замок. У меня предложение такое. У нас есть одна контейнерная площадка, на которой постоянно есть проблемы. И проблемы не только с жителями нашего города, и а и ближайшая, например, поселка, это село Петровское. Можно сделать этот пилотный проект вот именно на той площадке и установить закрытую Площад, площадку, и там уже созданы ОСББ, и созданы... Будут складировать мусор рядом, и я там сейчас тогда сейчас надо сейчас установить я. постоянный пост. Все дело в том, что если установить дневной пост, скорее всего, они будут ночью выбрасывать. у нас же люди, вы же понимаете, мало то, они просто будут выбрасывать тогда в посадках ближе То есть действия людей, которые не хотят как бы, жить по-другому, они непредсказуемы. Я не знаю, что делать. Я за ухо взять человека. Мы сейчас не будем проводить. И да, еще по поводу, по поводу заключения договоров. Наши контролеры ходили, заключали договора в субботные, воскресные, по праздничные Не ходили по домам, заключали. Так вот, из 20% отказа от заключения договора. Мотивации. Не хотят. Не хотят. Мотивация. Но согласно этому решению, есть решение, по которому, согласно статье 82, мы имеем право налаживать административные нарушения на этих людей. На этих людей. Второе. Сегодня три часа просто... семинар по составлению протоколов по административным правонарушениям здесь в исполкоме. Приглашаю уполномоченных представителей от ваших предприятий, в том числе от милиции приглашают. Будут проводить наши юристы, ну я уже как адвокат поприсутствую, что-нибудь скажу умное, наверное. Да заключенных договоров э, Возьмем э, квадрат Запорожский до автовокзала и в, в рамках Буденного и Кропоткина это 26 заключенных договоров. Вот такие у нас люди, которые хотят вывозить, хотят, чтобы наш город был чистым. При этом кричат, что мы должны все делать, а сами за... Нарушают те же самые. Сергей Николаевич, договора, по... которые прошли через систему регуляторного акта, они являются публичными. И в данном случае открываете цивильный кодекс. У вас там есть, насколько я понял, договор, договор с юристом, неплохой юрист, это не будем называть фамилию. Вот. В принципе, можете действовать через суды, обязав этих людей заключать такие договоры или взыскивать ущерб, если действительно это причиной Ну и в том числе составление протокола по админу нарушения нарушение правил благоустройства, и штраф до 1700 гривен. Все. Ну, и еще хотелось бы сказать, что вот на нашем полигоне работы выполняются не в полном объеме. Это я понял. Мы к этому еще подойдем. Надо будет бюджетные деньги выделяться. Я так понимаю, будем выделять бюджетные деньги, потому что будет встать вопрос по экологической безопасности.